Могли расстрелять, но Бог сохранил меня. Вот. И так что я думал, что я ничего не пережил особенно. А папа ушел на защиту города, воевал и попал в Дарницкий концлагерь. Что случилось? Оказывается, когда папа проходил в дом, а на первом этаже жила дворничиха. и она позвала полицая, сказала, что вот еврей, вот полицаи пришли за ним. Это было 28 сентября, и мы с няней один раз даже ночевали в, в обломках центрального универмага. Надя встретила свою а, молочницу, да. Что ты с, с этим еврейским ребенком ходишь? Иди есть приют, где принимают от брошенных детей. Надя посадила меня на лестницу. Она стала за дерево и следила, что будет происходить. Вот. А тут дворник убирал. Он увидел меня. Ну вот был момент что в детском доме, что нас прятали вот, в бельевую. почему прятали, зачем прятали, никто ничего не понимал. А потом детей стали разбирать. А когда меня заберут? Всех забрали, а меня не забирают. Она говорит, да завтра заберут. Я к двери Нины Никитичны и там подглядываю в замочную скважину. Там сидят большой такой мужчина с бородой, и женщина. Вот. Я думаю, это, наверное, за мной, мне же сказала. Вот. Я открыл дверь, ворвался и к этому мужчине за бороду схватил. Папочка, мамочка, это же я ваш сын, заберите меня. Вот. Ну, они хотели девочку забрать, но увидя такое отношение мое к ним, и разжаловались, наверное, вот и забрали.